Друзья, многие русские поэты писали тексты для песен уже современных рок-групп, что не секрет. Возьмите любого классика и прочитайте, вот вам готовая песня. Да? Только Лев Толстой писал для музыки регги, а все остальные писали именно для рока. Мы на своем канале уже исполняли песню на стихи русского поэта Николая Заболоцкого. Стихотворение называлось «Знаки зодиака». Песня называлась «Колотушка», группа «Территория». Вот. Но на моей памяти и Маяковский тоже роковые тексты писал. Значит, у Сплина есть композиция на стихи Маяковского. И еще была такая группа «Город». Она в фильме «Здравствуй, не могу сказать прощай», «Не могу сказать прощай», исполняла на стихи Маяковского песню «Ты пришла». Вот фронтменом, кстати, у группы «Город». И он же там снимался в этом фильме, тоже фронтменом группы был Сергей Минаев. Вот, что еще? И, соответственно, Сергей Александрович Есенин очень много текстов писал. Даже вот Горшенев издал такой альбом «Горшенев и Есенин». Там вообще целый альбом и все из текста Сергея Есенина. Мы с вами сегодня исполним песенку группы «Альфа». С этой песней связана история. История произошла с моим приятелем. Мы учились вместе в техникуме, где-то первый или второй курс, не помню уже точно. Но тогда мы еще изучали школьную программу. Вот, наверное, это либо первый, либо второй курс. Там школьная программа была, литература. И учитель по литературе вот задал такое задание: лучше стихи Есенина. Ну и мой приятель, звали его Игорь, он ничего лучшего не придумал, как вот эту песню взял там и рассказал в качестве стиха. Там просто пришлось добавить еще одну строфу, у Есенина она есть, а у Альфы нет, и поменять там одно слово вместо «не стрелял, не расстреливал». Вот и все, и пятерочку товарищ получил, то есть вот спасибо группе «Альфа». Ну а сейчас мы с вами ее под гитарку. Я обманывать себя не стану. Залегла забота сердцем глистом. Отчего прослыл я шарлатаном? Отчего прослыл я скандалистом? Не злодей я и не грабил лесом. Не стрелял несчастных по темницам. Я всего лишь уличный повеса, улыбающийся встречным лицам. Я ношу цилиндр не для женщин. Глупой страсти сердце жить не в силе. В нем удобней грусть свою уменьшив. Золото овса давать кобыле. Среди людей я дружбы не имею. Я иному покорился царству. Каждому здесь кобелю на шею. Я готов отдать свой лучший галстук. Я московский озорной гуляка, по всему Тверскому околотку. В переулках каждая собака знает мою легкую походку. Каждая задрипанная лошадь головой кивает мне навстречу. Для друзей, приятелей я хороший. Каждый стих мой душу зверя лечит. Ну вот, как-то так мы вспомнили с вами эту
веселую песню. Мы вспомнили нашего классика. Вот. Что нам еще остается? Писать комментарии, ставить лайки и подписаться, если мы еще не успели этого сделать. Пока-пока.